Добрый день, дорогие участники Олимпиады по мировой художественной культуре. Рада приветствовать вас сегодня на нашем вебинаре, посвященном разбору олимпиадных заданий, которые состоялись в понедельник. Меня зовут Ирина Генриховна Конова, я председатель жюри и рада поделиться с вами сегодня результатами проверки. Мы построим наш сегодняшний разговор в последовательности классов, хотя часть заданий в этом году, как и в прошлом, соотносились друг с другом. То есть были задания, которые выполняли ребята 9 класса, затем эти же задания более усложненные были в 10 классе и с дополнительными вопросами у ребят 11 класса. Но я думаю, что удобнее участникам посмотреть, услышать результаты выполнения заданий по своему уровню. Поэтому будем двигаться последовательно. Вы можете задать вопросы в течение рассказа в чате. В конце нашей встречи мы можем с вами обсудить необходимые моменты. Ну что же, давайте мы тогда приступим к рассмотрению выполнения заданий. И у каждого класса было 7 заданий, и максимальное количество 300 баллов. Нужно сказать, что среди участников, как участников 9, 10, 11 класса, в общих подходах то, что не являлось правильным, ошибки в написании искусствоведческого термина, имени, отчества, фамилии деятеля культуры, название художественного произведения, неверное название имени рядом с фамилией. Хочу сказать сразу для всех участников, что написание инициала, да, мы половиной балла засчитывали, хотя, конечно, требовалось полное название имени автора, но и было видно по 2 инициалам, что вы знаете, как зовут автора, и такая рекомендация для участников будущих лет указывать полное имя авторов, потому что, естественно, что необходимо для учета балла по критерию написание этого имени. Кроме того, задания предполагали варианты ответов, и были еще задания, в которых участник мог высказать свою собственную точку зрения. Ну вот и давайте посмотрим. Среди участников 9 классов решали, да, вот так мы скажем, ко всем заданиям приступили участники, кроме вызвали затруднения у нас 5 и 7 задание, в котором есть участники, которые не справились или не начали выполнять это задание. Все остальные задания вы попробовали порешать. Первое из них в 9 классе касалось работы с музеем и картинными произведениями картин в этом музее. Нужно было, во-первых, назвать музей в Дрездене, Германии, Дрезденская галерея. Можно было назвать галерея старых мастеров, но тут нужно сказать о том, что были варианты, которые участники сами предлагали, естественно, они здесь не были засчитаны за правильные. Без труда называли российский, Московский музей, Третьяковскую галерею и Париж, Франция, Лувр. В определении картин, в написании картин и музея не было затруднений практически, да, будем так говорить. Вызвало затруднение только работы, связанные с древнегреческими скульпторами. Это, кстати, будет касаться и 10-11 классов. Можно было просто назвать здесь безымянно, да, древнегреческий скульптор, за это уже было бы начислено 1 балл, или Александрос Антиохийский. Можно было назвать вполне, да, если даже время было названо, то это тоже учитывалось в оценке в ответе. Все остальные работы «Утро в сосновом лесу» Ивана Шишкина, здесь «Мона Лиза», Джоконда, да, тоже такой вариант был, Леонардо да Винчи, «Богатыри» Виктора Васнецова, «Явление Христа народу» Александра Иванова, «Сикстинская Мадонна» Рафаэля Санти. Все эти задания не вызвали затруднения, но единственное исключение – это точное название работ.
точное название работ, когда работа названа описательно, либо в названии работы есть ошибки, неточности, «Три медведя», вот, например, да, «Утро в сосновом лесу», что требуется для ребят, вот 9 класса мы надеемся, что участники, а в этом году девятиклассники особенно хорошо поработали с выполнением заданий, набрали хорошее количество результативных баллов. Обратите на это внимание, что точность названия картины – один из критериев успешности выполнения заданий. В этой работе было и требование, которое определяло ваше умение определить, насколько дает сегодняшнее современное средство любителю живописи возможность увидеть эти картины. Достаточно успешно были засчитаны и те факты, которые вносились в жюри как критерии для оценки, в критерии для оценки: интерактивные сайты музеев, онлайн-энциклопедии по искусству или онлайн-трансляции, но и другие формы ответов, где описательно вы говорили, что предполагает возможность увидеть, например, писали «здесь и сейчас», то есть эффект присутствия по-другому. Конечно, это тоже было верно, потому что такие способы дают возможность сегодня зрителю увидеть и через тексты, через аудиоэкскурсии шедевры искусства. Ну, максимально, я, наверное, сразу скажу, максимально в 9 классах у нас задание только в 5 задании есть одна работа, набравшая максимальное количество баллов. А в остальных заданиях здесь таких ответов нет, хотя участники приближались за первое задание, например, из 44 возможных 39 баллов максимальное. Во втором задании нужно было ответить, узнать, и затруднений не было, скульптуру, которая памятник Павла Михайловича Третьякова. Даны были описательно слова, здесь вы указывали и его внутреннее состояние, говорили о чертах характера, правильно подбирали эмоциональные эпитеты, сосредоточенность, погруженность в себя, описывали портрет. Нужно сказать, что нужно было также выбрать слова и словосочетания из ряда, которые приведены были архитектурные термины, и нужно было соотнести их с особенностями фасада здания. Здесь среди правильных выборов их было достаточно много, и это и наличники на окнах, и выдвинутый вперед вход, и декоративный кокошник. Декоративный кокошник, и здесь были контрастности деталей фону и декоративные пояса в русском народном стиле, стилизованные под средневековое начертание надпись на белом фоне, орнаментальный кирпичный бордюр, зарешетченные окна, барельеф герба Москвы. Из этого в основном было названо 5-6 пунктов называли верно. Нам, наверное, нужно обратить внимание, что архитектурные задания вызывают сложности, они встречаются уже который год, и в этом году второе задание у каждого класса было связано с пониманием терминологии архитектурной. Здесь, может быть, обратить еще при подготовке на декоративную сторону любого архитектурного здания и на название архитектурных элементов. Во втором задании максимально можно было набрать 26, и у нас есть работа, где 24 балла, то есть практически очень близко к максимальному ответу. В третьем задании, в 9 классе, задание предполагало работать с пониманием, как воспринимается искусство. Таких заданий было несколько, с восприятием, и нужно было соотнести, вот у нас здесь, во-первых, назвать работы, которые рассматривают зрители в музее, а затем понять перекличку этой работы с посетителями музеев
и сформулировать такие мысли, которые могут быть вызваны вот этим рассмотрением живописного полотна. Эта работа, конечно, предполагала умение эмоционально чувствовать, и действительно девятиклассники показывают, что вы умеете понимать, и в основном трудности были с определением самих работ, с названиями. Вот Ренуар, да, «Две сестры», «Девочка в синем кресле». А в описании, пусть не все описания были, не только которые в ключах, но и в своих ответах мы увидели и позы, и усталости, были описаны и свои мысли, состояния, совершенно не совпадающие с ключами. Конечно, вы чувствовали и заинтересованность зрителя, и желание его соотнести с собой, чувство внутреннего отклика на то, что видит зритель в картинной галерее. И мы действительно думаем, что здесь многие вещи, которые были названы, они связаны с представлением об искусстве как возможности человеку открыть себя. И в третьем задании, кроме, наверное, нужно было, может быть, внимательнее обратить, да, увидеть еще и не только состояние заинтересованности, целенаправленное знакомство, но подчеркнуть вот умение быть наедине, вот такое состояние мы практически там в одной работе только увидели, или вот, например, способность побыть в предлагаемых обстоятельствах. Можно порекомендовать ребятам вот расширить лексику. Есть ответы, которые повторяются из работы в работу, от картины к картине. Хотелось бы увидеть широту вот этого эмоционального восприятия. Обратите, пожалуйста, на это внимание. Максимально можно было здесь получить 33 балла, и здесь 23 балла максимум набрали, максимальное количество, которое было... Нет, 31 балл максимально было набрано за это задание в одной из работ. Четвертое задание в 9 классе предлагало рассмотреть, здесь всего одна, посмотреть фрагмент работы Пауля Поттера, и в ней нужно было посмотреть, как отражается в ней второе название, привести, снова обратиться к психологической, эмоциональной лексике, описать состояние персонажей сцены, уже обратиться к выразительным средствам, предложить свои названия картины, и уже проверялся такой кругозор других авторов, разных видов искусства, в которых также отражается сцена охоты, а также и подумать, у какой картины в Русском музее задержались бы персонажи вот повести Мэри Додж. Фрагмент из повести давался в задании. Вот нужно сказать, что в 4 задании здесь можно было набрать 48 баллов, и максимальные 39 баллов в работе показывают, что наиболее простым ответом было именно передача состояния. Здесь засчитывались, конечно, и ярость, злость, сосредоточенность, напряжение, азарт, встревоженность лошади, смелость, упорное выжидание, ужас прижатого к земле животного, боль, отчаянное сопротивление. Вообще хочется сказать, что ключи очень широкие для членов жюри позволяли увидеть максимальную возможность описания состояний персонажа. И хочется порекомендовать вам, ребята, чтобы вы смелее не только останавливались на каком-то одном чувстве, одном переживании, но и через запятую указывали возможное, что еще может скрываться в состоянии изображаемого героя. В 4 задании, там, где нужно было назвать разные виды искусства, мы согласны, что наши участники имеют широкий круг представления об искусстве, и были названы не только
фильмы современные, да, и картины, вот было и «Записки охотника» Тургенева называли, но также и свой круг, свой круг чтения, свой круг фильмов, в которых изображена охота. Нужно сказать, что задание здесь больше вызвало затруднения в жанре, в названии инициалов авторов и в полном названии фильмов. Иногда просто называется, например, там, фильм Бондарчука. То есть необходимо здесь давать полные развернутые ответы. У какой картины в Русском музее задержались у персонажей? Был очень широкий разброс ответов, знаете, от работ Василия Сурикова до Брюлова «Последний день Помпеи». Но важно, что вы не только называете картину, пусть она тематически не связана с изображаемым, вы подчеркиваете напряженность происходящего, либо внутреннюю динамику, либо пока говорите о том, что здесь есть вот максимальный кульминационный момент, как и в картине, которая представлена. И если такой вариант и комментарий соотносился, конечно, мы засчитывали. Здесь было много достаточно больших развернутых ответов. 9 классы, задание номер 5. Кстати, это задание таким сквозным было с разным количеством и разной тематикой. И в других классах нужно было поработать со страницей, с фрагментами, да, страницы изоляция, где соотносились фотографии людей с полотнами. Нужно было, во-первых, назвать эти полотна и произвести соответствие, сделать свои наблюдения и даже дать свои рекомендации. Вот в 9 классе это задание было не так широко представлено, как затем я скажу уже поподробнее, более расширено. Оно же повторится для учащихся 10 и 11 классов. Здесь в основном трудности вызвала, наверное, только работа Рафаэля Санти, «Мадонна Конестабеле». И вот путаница, наверное, в названии. Работа Аленушка Васнецова, тоже само название вызвало вот трудности. А в основном автопортрет Рафаэля Санти, да, вот фаюмский портрет, здесь, правда, были описательные ответы, тоже один ответ был засчитан. Рафаэль Санти, Сикстинская Мадонна, фрагмент, Васнецова Аленуша, Леонардо да Винчи, Дама с горностаем, и Рафаэль Санти, Мадонна Конестабеле, либо Мадонна с книгой. Нужно сказать, что вот кроме точных названий, наверное, были даны, хорошо были описаны эти работы, черты соответствия. Хочется сказать, чтобы вы внимательно смотрели и при соответствии, при опознавании обращали внимание не только на внешние черты, но и обращали внимание, может быть, на взгляд, да, вот устремлен он вверх, может быть, или, например, на жест. Может быть, здесь вот меньше какого-то внимания было на детали фона. Большая часть ответов это было связано, например, ракурс, да, обращали внимание на погрудный портрет, это вот хорошо, что как, да, изображение, либо место, да, сидящий у пруда, например, или там украшения, детали одежды, вообще вот на это обращали внимание практически все участники Олимпиады. За что бы вы похвалили участников проекта, здесь, конечно, выделяли тоже точность соответствия, точный ракурс, точность композиции, точность поз, подбор одежды. Ну вот, наверное, наиболее характерные такие вот очень многие выделили детали, что даже были такие эмоциональные отклики, что похвальные, насколько участники вот такой фотографии, создатели такой фотографии подбирали и похвалили работу, где заменена кошка, да, здесь на горностая. Конечно же, выразительность, характерные линии, детализация была вами отмечена.
Может быть, сложность была, может быть, только в том, что можно было здесь давать больше ответов, чем одна черта, например, соответствия. Некоторые не набирали, например, все 3 черты, либо если называли черты соответствия, но не давали подробное описание. Ключи позволяли оценить более развернутые ответы. Хочу сказать, что в задании номер 5 можно было набрать 70 баллов. Это было одно из больших заданий. У нас есть один участник, который набрал 70 баллов. Так что хотелось бы, чтобы мы стремились к тому, чтобы работы были не только правильно были названы, фактологическая точность. Хотелось бы, чтобы вы проявляли себя как внимательные, наблюдательные зрители картин. В этом же задании нужно было сделать выводы, и, конечно, выводы в основном повторяли художественные особенности, которые были названы уже выше, верно называли композицию, ракурс, цвет, хотя мы ждали, конечно, есть одна работа, где написано колорит, естественно, здесь засчитывался цветовая гамма, если она была описательно дана, может быть, детали исторического костюма, причесок, как используются, тоже можно было это включить в свою работу. Ну что же, задание в 9 классе номер 6, предпоследнее задание. Нужно было поработать с той же страницей изоляции, иллюстративный ряд, только здесь авторы фотографий создавали не свою работу уже не по картине, а по кадру. Конечно, что требовало уже сделать стоп-кадр, всмотреться, понять характер персонажа. И тоже нужно было написать здесь уже названий фильмов, имен авторов, уже литературную основу нужно было назвать, а также указать еще и, если есть, прозвище персонажей. То есть работа предполагала менее описательную ряд, сколько знаниевую часть. Что здесь было, может быть, для участников легко? Прежде всего, конечно, узнали всех героев. Здесь Буратино, да, разбойники, домовенок Кузя, принцесса, Мальвина, львенок и песни, названия песен. Вообще засчитывали названия песен, были, кто называл не как львенок и черепаха пели песню, а строчку из песни, она тоже была правильным ответом. Приключения Буратино, были тоже варианты, да, просто Буратино. Жанр фильма, иногда не было названия. Смотрите внимательно задание. Отсутствие такого ответа может быть от того, что само задание не прочитано до конца. То есть, предположим, одноименный, 4-серийный, кукольный, мультипликационный фильм. За все это можно было получить по 1 баллу. Большинство писали мультипликационный фильм. Либо рисованный мультипликационный фильм, музыкальный, телевизионный, игровой, художественный фильм. То есть подбор таких точных, да, описаний к прилагательных к фильму позволяет видеть, насколько вы знаете жанровые особенности кинематографа. Максимальная оценка этого пункта 6 была. Давайте мы сначала посмотрим, что еще, как мы ответили, и посмотрим все задание до конца. В 6 тоже задании нужно было посмотреть литературную основу. Верно названы здесь были Толстой, «Золотой ключик», Алексей Толстой, отдельное имя оценивалось, отдельно фамилия. Сказки Гримм, только один мы ответ встретили. На основе сюжета сказки записаны братьями Гримм. Домовенок Кузя, здесь были трудности, конечно, мотив сказки Татьяны Александровой. И львенок и черепаха по сказке Сергея Козлова. В этом же задании, здесь в шестом задании нужно было назвать, да, имена актеров, которые имеют имена, устоявшиеся прозвища персонажей антигероев. Здесь была такая небольшая иллюстративный ряд. Здесь
в основном в этом подпункте называли, да, были названия Георгий Вицин, Юрий Никулин, Евгений Моргунов. И максимальное количество баллов в 6-м задании можно было набрать 36, и есть и 29, и 28. То есть здесь достаточно большое количество баллов ребята набирали, что говорит о том, как после года кино ответы вообще на кинематографические задания наиболее полные. И последнее, 7-е. 7-е задание было связано с юбиляром. Оно повторилось затем с небольшими вариантами формулировок в 10-11 классе. Полное имя юбиляра нужно было назвать Юрия Владимировича Никулина. И предполагалась работа с фильмами, где участвует Юрий Никулин, а также с памятниками, посвященными ему. Был дан изобразительный ряд. Вы знаете, вот второй вопрос был основной род занятий амплуа юбиляра. Понятно, что, видя это задание, в котором Юрий Никулин участвует в кино или поет песни, ответы были в основном актеры кино, актер театра. Но нужно сказать, что прежде всего, кроме того, что он снимался в кино и вот исполнял песни в ряде фильмов, конечно же, он был директором Московского цирка на Цветном бульваре и в цирке работал цирковым клоуном. Есть ребята, кто внесли в ответы, ну вот, что он директором цирка, мы не встретили ни с учащихся 9, 10 и 11 классов. Было приятно увидеть, что вы знаете хорошо, кадры были очень известные вам принесены, вы легко узнавали песни. Песни называли и по-своему, они были засчитаны. Вот «Постой, паровоз», «Если б я был султан» и «Песня про зайцев». Фильмы назывались «Операция И» или «Другие приключения Шурика». Здесь нужно было бы дать полное название фильма. «Кавказская пленница» или «Новые приключения Шурика». Здесь можно было 2 балла получить, если сокращенное название или полное. И «Бриллиантовая рука». Вот в иллюстрациях памятника практически все писали, что это автомобиль, который был в «Кавказской пленнице», что он копирует, и скульптурное изображение Юрия Никулина, то, что повторяя, да, такой фрагмент, памятник ведь посвящен моменту, Юрий Никулин как выходит и идет на работу. И так хотелось, чтобы вы увидели, что действительно это кадры из кинофильма «Цирк». Он работал в цирке. И эта композиция установлена рядом с цирком в знак того, что Юрий Никулин каждый день здесь приходил работать сначала клоуном, а затем директором цирка. Последнее задание, где нужно было назвать устойчивые сложившиеся творческие союзы. Такое же задание было и в 10 и в 11 классах. Вы приводили множество самых разных творческих союзов и засчитывались как союзы в кино, когда актер Андрей Мягков, вот сегодня не стало известного актера Андрея Мягкова, вот тоже был назван, и Эльдар Рязанов в фильме «С легким паром», «Служебный роман», а также ваши варианты названий вокально-инструментальных групп. Я вижу, члены жюри видели, как вы хорошо знаете и творчество современных групп, и творчество Битлз. Кроме этого, назывались и Аркадий Борис Стругацкий, назывались Равин Паулус Алла Пугачева. Кроме того, конечно же, этой группы, может быть, такие творческие союзы, когда люди исполняют современные песни сегодня на эстраде вместе. Вообще здесь практически нет работ, кто не выполнял бы задание, и мы с удовольствием ставили вам баллы за имя,
за фамилию, за название песни. Спасибо вам же за широкий круг интереса к творчеству, к дружбе людей в сфере искусства. За последнее задание можно было получить 43 балла, и несмотря на то, что вот последний вот этот подпункт вы набирали баллы, затруднения были именно в первой части. Но есть вот 30,5 баллов максимально было набрано. Еще раз хочу поблагодарить девятиклассников за внимательные, за подробные ответы на вопросы. У нас в этом году хочется отметить, что в целом девятиклассники набрали хорошее количество баллов, и были подробные ответы. Мы надеемся, что увидимся с вами и в дальнейшем. Приступим к рассмотрению проверки работ и анализа работ учащимися 10 классов. Первое задание было связано с музеями. Оно повторяет задание в 9 классах. Испания, Мадрид, да, Прадо, Франция, Париж, Лувр, Россия, Санкт-Петербург, Русский музей. Здесь нужно сказать, что также третий подпункт в этом задании не вызвал затруднения. Вы называли интерактивные сайты музеев с возможностью проходить по залам, экскурсии онлайн-трансляции, объясняли по-своему возможности, что было верным. В первом задании наиболее сложным была работа со скульптурой под номером 3. Можно было назвать просто, и был такой ответ, скульптор Древнего Рима, эллинистический скульптор Леохард. Да, и трудность была здесь в 6-м, автор эпохи эллинизма. Здесь давали большой список скульпторов, в общем-то, здесь они были все неправильные, писали и Фидия, и Софокла, и Проксита, и другие фамилии были указаны в этом имени. Достаточно можно было назвать, да, можно в 6-м можно было просто назвать автор эпохи эллинизма, да, потому что имени понятно, что Пифокрит сложно было, наверное, даже в рамках подготовки к Олимпиаде вот наизусть знать имена всех скульпторов. Достаточно было для ответа. Автор эпохи эллинизма. И вот, конечно, не Афродита, а Венера Милосская, потому что несколько ответов было таких. Александр Сантиохийский в 8-м задании. Поэтому, может быть, обратить внимание еще на имена скульпторов. В картинах русских передвижников ошибок не было, были какие-то такие, может быть, несколько смешных моментов. Ну, вместо Менины, вот здесь у десятиклассников были именины, или Черное море вместо 9-го вала. Я думаю, что обратить внимание на точное название, это обязательно нужно, как и на инициалы авторов. Вот уже в 9 классе оценивалось еще полное имя, в 11 классе уже имя и отчество художника. Есть описки, обратите на это внимание, в названии городов: Санкт-Петербург, Леонардо да Винчи, то есть точное имя художника для участника Олимпиады, конечно, это одно из фактов знания материала. Ну, неправильно было, наверное, вместо Прадо Королевский музей назвать. Я понимала, что, наверное, называли другие музеи или предполагали, но вот здесь с Испанским музеем иногда были просто пропуски ответов. Первое задание можно было получить 50 баллов, и есть 42 балла у участника, то есть достаточно хороший ответ за этот вопрос. У нас у 10 классов нет максимальных количества баллов, хотя есть баллы, близкие к точным. Сложным было у 10 классов выполнение второго задания, оно было посвящено архитектуре. У десятиклассников предполагалось знание особенностей ампира, и нужно было назвать, собственно, архитектурный стиль, а также признаки этого стиля, архитекторов, привести другие знаменитые работы.
Самым трудным и, наверное, наименьшее количество баллов, здесь можно было брать 29 баллов, но самое максимальное 10. Трудности были именно с формулировкой особенных черт и с путаницей, в отличие ампира от классицизма. То есть называли мягкие цвета, да, цветовая гамма, называли путаница в окнах, в изображениях, в сочетаниях черт, в типах ритмических колонн. Конечно, здесь верными были, кто назвал и прежде всего не забыл военную атрибутику назвать, барельефы с античными фигурами, изображение шлемов, знамен, щитов, мечей в поле фронтона. Мы засчитывались и писали фронтон, но согласитесь, что это только фронтон, и в классицизме нужно было назвать отличительные черты фронтона в ампире. Симметричные крылья у здания в стиле ампир, использование декоративного пояса, Коринфский ордер колонн. И, конечно, вот это, наверное, требует внимания, когда стили соотносятся очень близко по времени. Были даже такие работы, где писали поздний классицизм, в скобочках ампир, конечно, мы здесь и черты названы затем ампира. Карл Иванович Росси был представлен для десятиклассников, и в основном все работы либо не было ответов, либо в основном были правильно названы другие работы, издание главного штаба называете, и ансамбль Александрийской площади, строение на улице Зодчего Росси, включены в ответы. Поэтому обратите внимание на повторение таких особенностей, архитектурных особенностей разных стилей. В задании здесь, так, следующее, третье задание, это нужно было, в третьем задании нужно было назвать общие черты двух картин. Вам приводились, нужно было привести примеры работ Яна Стена. Всего 10 баллов можно было получить, оно было небольшое, но при проверке максимальное здесь количество было 4,5 баллов, потому что в основном были повторяющиеся, наверное, вот я третье задание, это четвертое задание, я извиняюсь, сейчас еще раз я вернусь, потому что открыла картины. Давайте я о картинах тогда, о скульптурах сначала вернусь. Угу. Так, в третьем задании сначала вернемся. Нужно было соотнести скульптуры и найти в них общие черты. 10 баллов было в задании. И называли, что скульптуры, прежде всего, конечно, изображают женщин, женское тело, как писали в работах, тоже мы писали, хотя, конечно, может быть, женские образы, да, обращали очень подробно некоторые на детали. Конечно же, здесь драпировка, большинство писали слово свисающая, там, свободная одежда, это тоже было верным ответом. Был верный ответ, что это вообще скульптуры, они являются скульптурами. Заметили, хотя в ключах такого не было, и мы внесли, что выступает нога у каждой скульптуры вперед, то есть такая поза одинаковая. Ну, наверное, здесь можно было дать еще, что он был асимметричен. Материал называли, слово было камень, наверное, все-таки белый мрамор, можно было уточнить здесь, но, конечно, брали и материал здесь действительно общий, а также то, что является экспонатами Лувра, есть в одной работе. Вот были и неправильные ответы, например, что они одного размера, действительно, Ника Самофракийская, она отличается от первой работы, или, например, это один автор, это тоже не так, поэтому такие, конечно, ответы были неверными. Ну, вот одна эпоха, можно было также соотнесли, одна поза, ну, тут поза некоторые повторяли, там, конечно, если повторяющиеся были ответы, то не засчитывали под разными пунктами, в принципе, об одном и том же, как-то про одежду, и снова повторяются черты, которые уже сказаны выше. Ну, таких ответов тут немного было сказано. Так что вот у нас 10 баллов и максимально 4,5. Вернемся к картинам Стена. Четвертое задание.
где нужно было тоже соотнести композиции, найти общие черты. А также было и второе дополнение, нужно было еще самостоятельно подобрать 5 произведений разных видов искусства, в которых отображены сцены Рождества, новогодних или рождественских праздников. В нахождении сходства, здесь можно было 6 баллов набрать за этот пункт, называли верно, что прежде всего, что это в работе в центре, все увидели, находится женщина, что у нее протянутые руки, в центре ребенок композиции. Ну вот то, что они многофигурные композиции, то, что здесь интерьерные композиции, здесь не было таких ответов, что детали быта, костюмы XVII века. Однако сходство верно было названо, темный фон, например, был назван, в работах, тоже соотносится в обоих работах. Вот внимательные здесь при формулировке. Вам предполагалось, что надо было найти 3 слова или сочетания, отражающих настроение каждой работы. И есть такие работы, где оценена только одна работа, либо по одной черте в каждой работе. Я, наверное, обращу внимание, что формулировка все-таки требовала обе картины описать, и давали некоторые очень развернутые ответы. Спасибо и за подробные включения. Видели и то, что в первой работе это радость семьи, умиление было и вот ожидание подарка называли, может быть, меньше вот о приподнятом настроении людей, о желании вот каком-то похвастаться при обретениями, такие глубокие, может быть, чувства не называли, однако достаточно много эмоциональных верных черт названо. Во второй картине видели чувства, заметили, страха, упрек называли такое напряжение, это тоже было верно, в основном коротко. Вот еще раз говорю, что любые описательные задания требуют развернутого ответа через запятую, через запятую. Интересно давали названия обоим работам. Первое – в ожидании подарка, или вот такие укор, или воспитательный подарок, даже такие названия, они показывали, что вы чувствуете основной смысл и символическую направленность вот этой картины, в центре которой ребенок. Подпункт следующий, здесь можно было максимально за этот подпункт получить по названию 2 балла за каждую картину. Хочу сказать, что по критериям каждый подпункт он предполагал определенное количество баллов, максимум, который нельзя было превышать при проверке. Но если таких заданий было несколько, знаете, были такие описательные работы, где по картине можно было больше баллов поставить, поэтому здесь, конечно, максимально за пункт 2 можно было набрать 22 балла. У нас есть такая работа с большим количеством в подпункте баллов. Четвертое задание. Нужно было привести примеры. И здесь не только вы приводили «Щелкунчика» Гофмана, была «Ночь перед Рождеством», повесть Николая Васильевича Гоголя, был фильм «Ирония судьбы» или «С легким паром», но вы приводите фильмы современные, которые идут во время новогодних праздников, перед рождественскими каникулами, концерты, называете имена режиссеров, и это тоже было включено в проверку. То есть здесь можно было давать свои варианты ответа. 48 баллов можно было получить за 4 задание, и здесь максимальное количество баллов, около 30, показывает, что в основном при описании потеряли количество баллов при описании картины. 5 задание в 10 классах. Оно уже знакомое нам, потому что в 9 выполняли такое же задание, только идут другие работы, и более сложное эмоциональное состояние нужно было прочувствовать участникам Олимпиады.
Названы работы были верно, Эдгар Дега, танцовщицы. Были другие варианты, и балерины тоже засчитано как верное. Винсент ван Гог, автопортрет. Если было две работы одинаковые, то ставились баллы только, естественно, вы увидите это в проверке. Это также будет и в 7 задании. Если Олимпиада предполагала, что надо было две назвать работы, то в ключах уже было написано, что второй вариант, второй ответ точно такой же, у той же работы, он не включается в общее максимальное количество баллов. В 7 там есть тоже по фильмам такой же способ проверки. Участникам предполагалось, что нужно было сформулировать мысли, и диапазон этих мыслей был очень большой. Наверное, засчитаны были самые разнообразные ваши ответы. И когда героиня размышляет о том, что не только что вот красота дается через боль и тяжелый труд, но когда она соотносит это с собой, и, может быть, хотела бы тоже стать балериной. И такое тоже мы соотносили с ответами. Наверное, только критические, может быть, замечания, где была, по-моему, мне кажется, одна работа, в которой с таким упреком к автору обращаются мысли третьего разглядывающего. Но вот в третьей работе видели, что есть и всматривание, и поиск сходства с собой, и желание понять этого человека. Наверное, рассуждение об этом, о состоянии художника с отрезанным ухом, с другими работами, с какими-то деталями жизни Ван Гога, наверное, здесь не столько были важны, сколько работа предполагала поиск, внутренний поиск человека, которому интересна прежде всего эта работа, ведь такие фотографии делали люди, которые подчеркивали значимость искусства. Но на самом деле прочувствованы картины были глубоко, и в первой отмечали всматривание, релаксация, некоторые писали и отдых, погруженность, покой. Все это было, конечно, засчитывалось как правильное или как напряженность. Но вот во второй тоже писали, что такое как отдых. Хотя, видите, участница, зрительница, она не сидит как на первой фотографии. Но можно было согласиться с тем, что она восхищается, и ее восхищение может быть передано в такой спокойной позе. Поэтому тоже здесь принимали ваши ответы. В третьем, наверное, более сложной, такой в ракурсе и в развороте. Но большинство видели, что желание понять художника, всмотреться в него, и ценно, что есть участники, понимающие, что искусство — это прежде всего диалог человека, глядящего на картину, с тем, кто на нас смотрит. Это всегда такой путь, это всегда мост. Очень мне нравится название, мост, современного искусствоведа, о том, что над бездной, это действительно мост над бездной, потому что мы, современники, можем оценить их труд, их боль, их работу и их персонажей, всматриваясь в них. Потом, конечно, эти работы потребовали прочитать настроение. Диапазон, еще раз говорю, был большой, и здесь засчитывались очень многие самостоятельные такие внутренние оценки участников. Максимальная оценка за это задание могло быть максимальная оценка 22 балла, и здесь есть и 19 баллов, то есть достаточно хорошие, высокие результаты по такому, мне кажется, непростому заданию. Следующее задание в 10 классе, 6-е, оно тоже связано было с фотографиями в период изоляции, где нужно было были воспроизведены в домашних условиях образы любимых киногероев, нужно было их назвать,
А также в этом же задании подпункт связан был с работами с юбиляром, с Юрием Владимировичем Никулиным. Здесь хочется сказать, что в основном работы были правильно названы: Леонардо да Винчи, «Дама с горностаем», Питер Брейгель, «Притча о слепых», Михаил Врубель, «Царевна-лебедь», Ян Вермеер, «Девушка с жемчужной сережкой», Винсент Ван Гог, «Автопортрет», Эдгар Дега, «Отдыхающие танцовщицы». Трудности были иногда, когда не было имени, либо инициалы были названы. Все те же, наверное, замечания, которые мы уже говорили сегодня на нашем вебинаре. Эпоха Возрождения тоже была верно названа, где нужно было соотнести, да, номер работ, которые относятся к одной и той же эпохе. Здесь сложностей не было. А вот когда большой круг такой ответов вы должны были дать в связи с оценкой этих фотографий. Здесь уже требовалось внимание, ваше умение видеть, фотографировать. Сегодня мы все фотографы, это такая наша уже жизнь связана с этим процессом. Нужно было соотнести, оценить, похвалить и предположить свои изменения. Еще раз говорю, что оценивалось по 3 детали, были максимальное количество баллов, называли и позы, и ракурсы, цветовые гаммы, ажурные кокошники, повязки на голове, хвалили за детализацию, за остроумное замещение животного, за расположение деталей. Есть такое замечание от жюри, что когда вы хвалите и когда вы делаете предположения, то есть когда вы ругаете авторов этих фотоснимков, есть повторы. То есть в одной и той же работе мы были вынуждены соотносить ответы. Вы пишете в то, чтобы похвалить точность, детализация максимальная, да, и тут же за что, например, поработать, неточная детализация, хорошо поработать над предметами. Вот в таких заданиях, если они есть в формулировке, обратите внимание, что они логически должны быть связаны между собой. Они далеко находятся, конечно, друг от друга при ответах, и необходимо свой собственный ответ еще раз посмотреть, чтобы не ошибиться и не назвать как недостаток теми же самыми словами то, что вы выносили пунктами там 2-3 выше как достоинство. Ну, вообще хорошие были рекомендации, наверное, здесь мало было снижений, кроме логических, говорили и о фоне, и о границах пространства, и о ракурсах, и о деталях одежды, и о бусах, то есть привносили очень много своего, внимательно рассматривая фотографии. Наверное, еще хочется сказать, что вот здесь, в этом задании, в отличие от 9-классников, нужно было сделать вывод, права ли Мэри Додж в том, что подростки и юноши большое значение придают сюжету произведения. Настолько разнообразны были хорошие, содержательные ответы, повторяя, говорили о необходимости внимания к ракурсу и композиции, может быть, не всегда полные. Было жалко ставить вот 1-2 балла, эта работа максимально можно набрать было тут 4. Наверное, не обратили внимания на контраст, на детали исторических костюмов, причесок. Тоже можно было включить здесь в ответ. То есть не только каким-то кратким ответом, но дать более полный, развернутый ответ. Здесь можно было получить за это задание 62 балла, и максимальное было 60 баллов, то есть очень высокие по результативности работы. И последнее, 7-е задание, вот, оно вызвало большой интерес, потому что было связано с работами, с фильмами «Гарри Поттер». А вообще членов жюри удивило, что не называли серию, кажется, что уже эта серия «Гарри Поттер и тайная комната» — это известная часто, этот фильм часто показывают, называли либо просто «Гарри Поттер», оценивалось как 1 балл, были и ошибки, «Гарри Поттер и Орден Феникса» и другие названия частей вносили здесь как
названии этой части. Плакса Миртл, конечно же, была названа правильно, была одна ошибка всего лишь в названии героини. Фильм художественный, были варианты, да, и фантастический фильм включали 1 балл за жанр. Добби. Были ошибки и Бобби. Конечно, Добби, здесь есть полный ответ домашний, эльф. Добби есть один такой ответ, полный ответ, живущий в семье Малфоев. И здесь в основном ошибок не было. А вот три разбойника в мультипликационном фильме, достаточно было назвать разбойники, большинство здесь называли уже героев из другого персонажа, называли трус, балбес и бывалый, это имена героев из другого фильма. Почему-то этот кадр, стоящий рядом с заданием, участников сбил. Просто разбойники, мультипликационный фильм бременских музыкантах. Правильно называли литературную основу у Джоан Роулинг «Гарри Поттер» из серии романов. Затем одноименную сказку называли у бременские музыканты, и был один ответ «Гримм», да, записанный братьями Якобом, здесь такого ответа не было. Имена, сложившиеся творческие союзы: Георгий Вицин трус, Юрий Никулин балбес, Евгений Моргунов бывалый. Фамилия героев, фамилия режиссера Леонид Гайдай. Здесь были ошибки, конечно, называли Эльдара Рязанова, и фильм Эльдара Рязанова называли «Берегись автомобиля». Это было уже не включено как правильные ответы. Но большинство фильмов Леонида Гайдая называли и «Пес Барбос», и «Необычный кросс», и «Операция», и другие приключения Шурика, и другие фильмы. Те же самые трудности, которые мы сегодня уже называли, были с названиями Юрия Владимировича Никулина. В основном говорили о том, что это актер кино. Мы говорили сегодня, что директор Московского цирка, цирковой клоун. Песни, здесь то же самое у нас задание, да? «Постой, паровоз, не стучите колеса», «Если б я был султан» и песня про зайцев. Писали и по-другому, и строчку давали из припева, тоже было засчитано как правильно. И те же самые вот памятники, о которых мы говорили. Здесь участникам, десятиклассникам нужно было назвать не дружеские союзы, а вот исторически сложившиеся творческие союзы. Их должно было быть, привести 3 участника каждого творческого союза. Вот обратите внимание, написано 3. Если вы давали в ответе 4, то обратите внимание, что 4-я, такие у нас было несколько ответов, 4-я фамилия, она не засчитывалась, ключи ограничивают количество проверки вот этих фамилий, поэтому 3 фамилии только засчитывались как правильные. Ну, естественно, смотрели, названное имя и фамилия, потому что за каждый из них ставились баллы. Называли и «Могучую кочку», так как подсказки были даны, и «Товарищество передвижников», и «Кукрыниксы», и «Мир искусства», и называли МХТ, но и свои знания творческих союзов мы соглашаемся, конечно же, что современные группы, где несколько участников, это дружеские, сложившиеся творческие союзы исполнителей, таких названо было немало. Они тоже оценивались. У десятиклассников также были, в отличие от 9-11 классов, по 1 баллу за аккуратность работы, отсутствие помарок, зачеркиваний, исправлений, записей на полях, и также 1 балл за отсутствие орфографических ошибок. Но в целом ошибок было немного. Есть работы, где грубые ошибки встречались в правописании, но вообще на самом деле работы грамотно написаны, больше вот с исправлениями, с зачеркиваниями, с надписываниями, да, но если они, конечно, 1-2 раза, это понятно, и все разборчиво, это не засчитывалось, но если таких вот было много исправлений, была трудная проверка, то, конечно, здесь балл снижался. Вот, наверное, все, что хотелось бы сказать об участниках проверки работ в 10 классах. И хочется сказать, что наибольшее количество, легче всего было выполнить задание под номером 6 десятиклассникам. У нас там вот 60 баллов из 62, а также первое задание 42 балла из 50. Хочется порекомендовать быть
давать более развернутые ответы на ответы, требующие описания картины, и обращать внимание, наверное, при подготовке к олимпиадной работе на специфические особенности архитектурных стилей. Приступим к рассмотрению заданий в 11 классах. Здесь тоже было 7 заданий, и некоторые из них повторяли формулировки с отдельными дополнительными заданиями. Еще у 11-классников было, наверное, наибольшее количество самых разнообразных небольших заданий, которые оценивались 1-2 баллами. И нужно было очень внимательно работать с формулировками, чтобы не пропустить такие задания. Хочется сказать, что и в 11 классах нет максимального количества баллов. Я назову уже по мере каждого результатов проверки каждого задания. Итак, первое повторяется, мы уже видим, да, нужно было назвать здания музеев. Испания, Мадрид, Прадо, Франция, Париж, Лувр, и Россия, Санкт-Петербург. Здесь был и Русский музей, и Эрмитаж. Здесь были картины, уже другой ряд, который нужно было назвать. Сложностей не вызывала работа Дейнека, оборона Севастополя, забыли имя, да, здесь Александр. Работа, наверное, не вызвала здесь затруднения название «Свобода, ведущая народ» или «Свобода на баррикадах». Называли правильное имя и фамилию Жан де Лакруа. Путаница небольшая с Мадоннами. Мадонна с цветком, да, или можно было, здесь писали и Мадонна Бенуа, работа которой хранится, да, здесь и Леонардо да Винчи, и Мадонна Лита. Вот эти 2 работы Леонардо да Винчи, наверное, только вызвали затруднения. А все остальные, понятно, что работа Рембрандта Харменс ван Рейн, и работа «Смерть комиссара» Петрова-Водкина в основном называли участники Олимпиады. Все-таки для 11 классов было несложным 3-е задание, максимальным было за пункт 3 11 баллов, в чем возможности современных средств, интерактивных средств для знакомства с искусством. Практически здесь, наверное, большая часть участников набирали 11 баллов, максимум из возможного. Поэтому в основном снижения были по детализация, инициалы, имена, неполные названия картин. Вот на это, может быть, обратить внимание в дальнейшем. Из максимального 49 баллов есть работа, которая набрала почти 40,5 балла. 0,5 балла – это потому что есть инициалы. Инициалы есть, а имя не указано. Второе задание, как и у 10 классов, связано с архитектурным стилем. Здесь было барокко, ключи давали с элементами рококо, участники писали барокко, как было засчитано за 1 балл, и нужно было дать определение архитектурных стилей. В основном ошибки были связаны только с тем, если участник написал другой стиль, есть кто написал классицизм, и, естественно, далее все, что в ответе неправильно, потому что и примеры были приведены тогда сразу соотносимые со стилем с классицизмом. Рококо участники называют здесь и торжественность, и пышность, и использование статуй, и ступенчатые карнизы, цвет, контраст. Здесь основные черты были названы. Ключи давали возможности набрать большее количество баллов, и у 11 классов все-таки работа была выполнена, в отличие от 9-10 классов, очень хорошо. Здесь есть работы и 25,5 баллов, и 20 баллов есть, и 18, и 11 баллов. То есть здесь участники 11 классов, наверное, может быть, уже при подготовке к Олимпиаде учитывают
особенности архитектурного стиля. Приведены правильно здесь имя архитектора Франческо Бартоломео Растрелли и приведены примеры. Большинство верно, и были небольшие фактические ошибки, они в названиях зданий, они не были отнесены к правильным. Третье задание связано снова было с пониманием, ощущением, да, чувств персонажа и пониманием даже не столько, может быть, восприятие через чувства, а восприятие через композиционное, сюжетное выстраивание работы. Даны были 3 работы ДОУ, и нужно было понять стилевые черты, назвать работы мастера, мастеров живописи. Значит, здесь, конечно, безошибочно говорили и в работах обозначали и фон, и высвеченные лица. Как и вот в 10 классе, такое вот словосочетание «интерьерное расположение персонажей». То есть как расположены персонажи, в основном участники обращали внимание на композиционное выстраивание работы, как она выстраивается по диагонали, либо по горизонтали. То есть, собственно, либо как оно работает в помещении, можно вот этот термин «интерьер» дополнить для своего искусствоведческого, да, культурологического багажа. Современника выдающегося здесь называли, да, работы Рембрандта, и называли работы, верно были названы работы этого мастера. Вот при анализе под вопросом, да, были даны признаки работы Карина Юрика, что это работы относятся к музейному пространству середины XIX века. Ренуар «Две сестры» и Пикассо «Авиньонские девицы». Здесь при описании очень коротко называли причины, почему относятся эти работы к XIX веку. То есть большинство работ все-таки 1-2 словами отвечали. Есть попытки увидеть, что, например, писали, в такой одежде, да, сегодня уже невозможно увидеть посетителей, поэтому есть разрыв между смотрящими, да, с портрета и глядящими на картину. Но вот можно было увидеть и детали. Вы посмотрите, ведь создатели Олимпиады подобрали вам не просто людей в современной одежде, а людей в разной современной одежде, и фотографии отражают, что здесь есть люди и в мини-юбке, и в бермудах, и открытые плечи, и какие-то еще детали, да, вот тут кеды. То есть специально подобраны такие посетители, которые по-разному одеты. Вот нужно было, может быть, больше здесь написать, это позволяло в этом подвопросе получить больше количества баллов. Но в целом, общими чертами этот подпункт был раскрыт. За 3-е задание можно было получить 21 балл, и есть работы 17, 13, 11 баллов за выполнение этой работы. 4-е задание мы видим, как взаимодействуют между собой уровни заданий в разных классах. Связано было с страницей «Изоляция» и фотографиями, соотношениями. Здесь совсем другой был подзаголовок «Антихондрический флешмоб». И вы правильно говорите, что это было создано для настроения людей в период изоляции. Называете автора Александра Сергеевича Пушкина, фрагмент, который приводится в работе из Евгения Онегина «Недуг, которого причину давно бы отыскать пора». Затем нужно было соотнести номера работ, они оценивались в соотношении Сальвадора Дали и Пабло Пикассо. Здесь работы были в основном трудности здесь была в основном путаница между отношением работы, в основном ошибки были связаны с работами Сальвадора Дали. Хотя кажется, что
работы настолько уже известные для учащихся 11 классов, можно объяснить, что, может, изучается эта тема на уроках МХК позднее, чем проходит Олимпиада. Но вот, к сожалению, здесь вот за это задание можно было получить здесь всего несколько баллов, здесь 8 баллов. 8 баллов набирали немногие участники. И нужно было дать описание. Вот как раз описание блестяще выполнено участниками. Названы и признаки соотношений, и масштаб, и одежда, ракурс, позы, точность, детализация, раскрытые глаза, колорит фигуры, головные уборы, повторение поз, динамика, подобраны очень точные слова для описания персонажей. Остроумные заметки, да, были замечены, 11-классники должны были понять, что новое внесено, говорили не только о повязках, говорили об антисептике, конечно, заметили, и маски, перчатки, вот стаканы одноразовые, все это было внесено тоже в ответы. Здесь трудностей, наверное, в ответах не было. Практически все варианты здесь большинство были засчитаны. А вот подпункт, требующий работы, которые воспроизведены чаинками, такое интересное было задание. Здесь, конечно, вот и подсказка данная внизу где-то, да, нет, подсказки здесь, вот здесь она была, ага. Здесь нужно было сказать о Дон Кихоте Санчо Панса. Здесь иногда просто пустые были вот ответы, либо внесены были в одну графу, возможно, уже тут нужно было внимательно просто увидеть, что есть еще один подвопрос. Вот в 6-м есть ответы, где работы, в которых это задание не выполнено. Что бы вы хотели изменить у персонажей? Участники приносили свои примеры, их было достаточно много, они были не связаны с ключами, но вы в основном просили детализацию, работу внимательней с цветом и говорили даже вот какие-то небольшие режиссерские были постановочные вещи, это все учитывалось как правильный ответ при работе с позой. В этом задании можно было получить 57 баллов, и есть работы, которые получили 43, и это был максимум при выполнении. В 5-м задании, да, художники шутят. Сложностей не было назвать работу «Любительницу абсента», хотя варианты встречались, просто когда сокращенный вариант. У нее общее настроение. Вот все-таки состояние вот ожидания в одной только, да, работе называли и грусть, печаль. Были еще попытки назвать, может быть, какая-то усталость. Но в целом, в соотношении, конечно, нужно было, конечно, соотнести эти работы. В целом настроение участники почувствовали в передаче, да, и были оценены как верные. Нужно было назвать работы. Ну вот тут вот было труднее, наверное, всего. «Шоколадница» Жан Этьен Лиотара, Федора Решетникова назвали, опять двойка, ну и без ошибок Валентина Серова «Девочка с персиками». Снова вот такое замечание. Здесь нужно было назвать в работе основное настроение, основные ощущения, которые испытывает персонаж. И тоже хочется сказать, что здесь были краткие ответы. Можно было набрать большее количество баллов здесь. Это вот ожидание такое в первой части называли, молчаливая наблюдательность во второй и такую вот, не знаю, сосредоточенность, да, в третьей.
Но это задание, вообще любые задания, связанные с описанием картины, предполагают возможность назвать через запятую, да, несколько состояний героя. Поэтому, конечно, 11 классы уже завершают работу над Олимпиадой, поэтому, может быть, для себя, для будущей работы, мы когда смотрим на картину, то вот для понимания гаммы чувств найти не только одно состояние, но и почувствовать еще эту работу в полноте своей взаимодействия, может быть, с персонажами. Под вопрос верно было названо имя лирического героя стихотворения о холере и карантине. Это Александр Сергеевич Пушкин. Конечно же, говорили о том, что вводит в уныние героя, находящегося на карантине, это возможность свободного творить, да, создавать новое. И совет-программу. Здесь надо было назвать 3 пункта, и участники подбирали самостоятельно свои варианты, и действительно, можно сказать, приводили примеры о том, что здесь говорили о вдохновении, о творчестве, о собственном развитии, которые мы засчитали как верные ответы. В этом задании в 5-м можно было набрать 25 баллов, и максимально 18 баллов. В основном трудности были с названием авторов работ и с описанием состояний героев. Ну что же, если участники 11 класса внимательно слушали наш разбор, то они видят, что мы уже сегодня говорили. 6-е задание практически полностью повторяет задание в 9 и в 10 классе. Это фильмы, связанные с юбиляром, директором Московского цирка Юрием Никулиным. Это название фильмов, это песни «Постой, паровоз», «Если б я был султан» и песня про зайца, это памятники, автомобиль, который копирует, что был в «Кавказской пленнице», скульптурное изображение Никулина. У 11 классов было еще задание тоже найти творческие союзы. Как и участники 10 классов, они приводили не только примеры известных сложившихся творческих союзов, «Могучая кучка», «Передвижников», но и также мы встречали современные творческие союзы от символисты, фависты, это объединение литераторов, музыкантов и современных музыкальных объединений, рок-групп. Здесь было множество приведено примеров, которые были засчитаны как верные, если они с точки зрения были правильными. Ну, здесь потребовалось жюри, конечно, внимательно посмотреть на выполнение заданий, потому что приводились примеры объединений дружеские современных сегодняшних групп КВН, приводились, например, фамилии людей, которые в ней участвуют, но вот, к сожалению, например, либо этого участника в этой группе нет, либо имена названы неверно. Проверка требовала внимательности, но все, что было названо правильно, конечно, было засчитано как верный ответ. И последнее задание, 7-е, оно было расширенное. Нужно было назвать амплуа, имена или амплуа персонажей и дать произведение, связанное с цирком, названия, жанры, фамилии, а также псевдонимы известных актеров. Прообраз грустного клоуна Пьеро, персонажа комедии дель арте, Арлекина, веселого клоуна, акробатка цирковых представлений и силовой акробат, участник цирковых представлений, представленные на работе. Здесь в основном видно было, что заданий было очень много, и последнее задание, оно давало большое количество, 76 баллов, наверное, участников. Только 3 участников решили выполнить его максимально. Есть и 50 баллов, и 32, и 42 балла. Большинство работ 11, и другие количества показывают, что последнее задание не хватило, может быть,
времени для выполнения, хотя радует в этом году, что пустых бланков, пустых ответов, заданий, которые мы не порешали, вот единицы, исключения. Попробовали участники выполнить все возможные задания. Здесь приводили сценических персонажей и «Карандаш» Михаила Румянцева, и Полунина Олега Попова и Юрия Куклачева при ответах, приводили их особенные черты, были интересные даже дополнения к образу. Вот волосы щеткой, например, в одном из ответов были даны, такой метафорический образ. Можно согласиться с тем, что действительно они такие у Олега Попова. Пластические образы обращали внимание на детали, на одежду. Может быть, телефон, конечно, который повторялся, это все-таки нужно было образ найти, образ актера, а не предметы, которые он выносит в конкретной сценке. Хотя вот телефон почему-то появился у очень многих участниках как часть его пластического образа, но это понятно только один только образ, созданный на этой фотографии. Очень много было приведено примеров фильмов, связанных с цирком. Это и оперетты Кальмана «Принцесса цирка», и художественные фильмы «Укротительница тигров», и названы были литературные произведения. Мы встретили здесь чеховскую «Каштанку». Есть песни Арлекино в исполнении Аллы Пугачевой, в 3 работах названы. Это назван «Полосатый рейс» в одной из работ. Видно, что тема цирка оставляет неравнодушных участников Олимпиады. Они знают имен режиссеров, авторов книг. Книг, кстати, было меньше, чем фильмов и песен. Песни больше были в этой работе. Только вот «Девочка на шаре» Виктора Драгунского есть в работе, а также «Каштанка» Чехова. В последнем задании мы уже по количеству мы с вами сказали. Здесь, наверное, еще нужно было хочется остановиться на такой детали ведущее качество, которое обладает представитель циркового амплуа. Были очень короткие тоже здесь ответы, хотя можно было назвать более широко. Комичность. Наверное, обратить внимание на способы описания комического, вот, когда принимать нелепые позы, говорили и жесты, и позы, это, конечно, было в работах, умение там, вот, акробатические, эквилибристические навыки, жонглирование, вот, наверное, такие словосочетания, их было немного в ответах, в основном описательного способа, но если они были соотнесены верно с представлением пластическим воплощением, то жюри всегда оценивало их баллом. Мы завершили работу, и мне хочется, завершая разбор заданий участников 11 класса, поблагодарить их за участие. Среди работ при заполнении протокола мы видели много знакомых участников разных лет. Благодарим вас за многолетние выступления в рамках Олимпиад. Пожелать вам успешной дальнейшей работы с искусством. Благодарю всех участников за сегодняшнюю нашу встречу. Я сейчас посмотрю, если мне будет доступен чат, то отвечу на вопросы. Так, вот техническую службу прошу, если я вижу на моей страничке здесь никаких обращений нет,
Если они есть, пожалуйста, мне об этом скажите. Мгм. Мы завершаем работу. Хочу сказать, что в ваших личных кабинетах находятся сканированные членами жюри работы с результатами проверки, а также в строчке «Новости» выставлены для вас задания и критерии оценивания. Вы можете с ними ознакомиться. Ну что же, если вопросов нет, то я благодарю вас за сегодняшнюю встречу. Благодарю за встречу с искусством в такой форме, где нам нужно было размышлять, думать, говорить о прошлом, настоящем, будущем. Всем благодарю за внимание и всего доброго. До свидания.